Давай, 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 давай. Основная, конечно, наша работа и загрузка – это медицинский эвакуационный поезд. К этому поезду мы привозим заранее людей из труднодоступных иногда населенных пунктов, каких-то маленьких сел, или наоборот, это может быть город, но это может быть многоэтажный дом, и просто так спустить оттуда, например, лежачего человека очень трудно. Да? У отряда есть для этого знания, умения, навыки и оборудование, да, то, что мы делаем. Все, счастливо, до свидания.

Эвакуация идет каждую неделю, минимум два раза в неделю. И мы работаем все вот это вот время, как эвакуация началась. Я думаю, что это уже там, ну, сотни человек, которых вывез отряд. Что, вернетесь, как закончится война, вернетесь, не переживайте, все нормально. Проплатили? Да. Не надо больше. Да. Все, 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 все будет хорошо. Удачно вам добраться, все будет хорошо. Да, молодец. Все Супер. Супер. Все, а завтра мы вас заберем, Михалыч. Пойдем далее. Знаете, бывает так, что люди сомневаются, вот они приняли решение. Они сели в нашу машину и вот их накрывает вот это осознание того, что они больше, возможно, в этот дом не вернутся. И я всегда в этом случае говорю людям о том, что вы приняли правильное решение, потому что, ну, да, будет сложно на новом месте, да, уже будет все не так, как дома, но вы будете в безопасности, с вами будут люди, которые будут как-то помогать и заботиться. А если вы остаетесь под постоянными обстрелами, мы ничего не знаем, что с вами будет завтра. Поэтому тут я согласна с администрацией, администрации городской, которую каждый день призывает их жителей, пожалуйста, собирайтесь с вещами, мужеством, там, доверием к этому миру и эвакуируйтесь, потому что впереди тяжелая осень и зима. И это действительно так.